Ах, ты ж моя ласточка. Солнышко мое. Попался, старый кобель. Дорогая, ты все не так поняла. Это совсем не то, что ты подумала. Ты молчи, ты старый кобель! Мало того, что недавно я тебя дома застукала с любовницей. А, забыл, как молил меня о пощаде, валялся у меня в ногах, ползал по полу. Забыл? Почему забыл? Я помню. Полы были грязными. Молчи, молчи, скотина. Это ты запомнил. А то, что жена хочет ему понравиться, сидит на диете и не ест целыми днями, а? Да, ну по ночам ты же жрешь. Молчи, скотина! Молчи! Все время, жена все время в этих салонах массажных, где ее мнут, мнут, мнут и депилируют, депилируют, депилируют. А этот мерзавец, этот извращенец завел себе новую любовницу. Любочка, твое мнение ошибочно. Все не так. Вот ты вечно обвиняешь меня в том, что я проявляю к тебе недостаточно внимания. А сама... Что сама? Ну, по отношению ко мне. Невнимательно абсолютно. Ну, какая же это новая любовница? Юля, иди сюда. Это все та же любовница. Просто она покрасилась. А ты, Люба, даже не заметила. Еще обвиняешь меня в невнимании к тебе. Стыдно. Че, покрасилась? Что за краска? А ты все та же любовница, да? Прости меня. Ну, прости, Зай. Прости. Я так издергана этой депиляцией. Так смучена массажем. Ты меня не обидишь? Ну, не обидишь. Ну, тебя меня. Ну, тетя. Я в дяде. Ты пришла.